Смотрите, на даче покусали, вообще ужасно. Комары атакуют, татарстанцы говорят. Насекомые этим летом особенно агрессивны. Полностью закрытые руки, ноги и, конечно, голова. Любителям вечерних прогулок впору выбираться на улицу в таком виде. Найти человека, кровь которого этим летом еще не стала лакомством комаров, похоже, нереально. По факту июль, а в голове у насекомых июнь. Комары задержались с вылетом на 2 месяца, а потому теперь издержки теплого лета наверстывают упущенное. Они ждали своего часа, и сейчас вот эта вот, так скажем, масса комаров, которая наконец дождалась нормальной погоды, она начала атаковать и в том числе и жителей республики. Тем временем на другом конце света в Калифорнии планируют выпустить на волю 20 миллионов комаров. Все дело во вспышке вируса Зика. Чтобы истребить зараженных, на свободу вылетят здоровые. В Москве другая напасть. В 142 водоемах обнаружены личинки малярийных комаров. В республике таких опасностей нет, хотя и татарстанцам расслабляться не стоит. Человек начинает расчесывать место укуса, оно также может спровоцировать инфицирование банальной инфекции, которая у нас на коже у всех живет. На нашествие комаров жалуются и челнинцы. От игр и посиделок на берегу водоемов приходится отказываться. Да, бывает, встречаются стаи, они прям больно кусают очень. Все в укусах. Вот хочется задать вопрос, почему не обрабатывают. Обрабатывают, но этого недостаточно. В столице от комаров очистили уже больше полусотни водоемов. Зеленые зоны, водоемы тоже подвергаются проведению обработок против насекомых. Продолжительность нашествия насекомых зависит от погоды. По данным ученых, терпеть осталось недолго. Всего месяц. Салават Мухаммадуллин, Алина Мингалиева и Героманов, ТНВ, Набережные Челны, Казань.